А я сижу, машусь. А у нас вот... Да, а ранее для меня это вот... И чё? Еще раз давай дуй. Еще. Молодец! Получилось! Перепрыгнула, получилось! Ну, очень хорошо, мне очень понравилось.
Они уже хотят. Дай 10 рублей, если есть на месте. 10 рублей, если есть на месте, да? Как есть. Это вот
там два этажа, да? Смотри, Серёг. вот первый и второй. Вот отсюда до этого представь машинисту как. У него 5 километров скорость. Давай еще закажем. Так мы есть ресторан. Нормально? Да, я тебя даю.